Никто никогда не учитывает возврат НДС. А вот на самом деле, если говорить о том же Донецкой области, они очень много экспортируют металлопродукции. И тогда говорят только о доходах бюджета и о том, сколько трансферта получает бюджет. Но никогда еще не учитывая, сколько же НДС произведенного на всей Украине возвращается Донецким компаниям. Если еще НДС отнять, то есть, если, допустим, даже оставить, тут же все налоги оставить в Донецкой области, вычислять и пенсионные, Вычислить и вот эти все трансферты и еще вычислить тот НДС возвратный, который возвращается, то на самом деле это катастрофа. И господин Тарута абсолютно правильно говорит о том, что есть миф, сформированный в головах, что Донецк, Донбасс э, э, кормит, кормит, кормит всех. На самом деле это не совсем так и э, очень много э, не понимают, что э, в принципе этот баланс никогда не раскрывался полностью.